надеюсь, что действительно здравый смысл возобладает. Хотел бы перенести свои эмоции к тому, что произошло сегодня. Да? Как только некоторые наши эксперты начинают обсуждать, например, решение суда, так называемое решение суда, обсуждают, там, сколько лет ей дали, присудили, то они сразу попадают в информационное пространство, или на площадку информационной войны, которую фактически ведет Российская Федерация. Не было никакого суда, не было никакого судебного процесса. Было это, скажем так, шоу, в котором участвовала наша Надя Савченко. И понятно, что то, что произошло сегодня там, в Ростовской области, это лишь пример того, что они продолжают пытаться говорить с нами с позиции силы. Уверен, что... Надя не сломается. И для нас, для всех украинцев и присутствующих здесь, это невероятная возможность опять объединиться вокруг нее. Это для нас очень большой знак. Это, знаете, третий Майдан на самом деле. Надежда Савченко дала нам опять возможность объединяться. И для нас это большой глобальный процесс того, что мы действительно победим. Нет никакого другого варианта для лидера соседнего государства. Он Обязательно должен освободить нашу Надежду Савченко. И мы все как один в этом процессе будем делать все. И в том числе с помощью наших соседей, которые все опять же говорят о том, что то, что произошло сегодня в Ростовской области, это ну, процесс, который прежде всего паразитирует Россию. И для них тоже есть шанс, если они ее не выпустят, то они могут вообще потерять Россию как государство. Фактически она по чуть-чуть по начинает валиться. И все видят, что э, это государство, оно не есть единым, потому что люди там на месте, несмотря на эту информационную войну, видят, что происходит. Мы видим, как проходит информационная кампания, и мы сделаем все, чтобы Надю Савченко освободить. И наши парламентеры, которые поедут завтра в Минск, они знают, что нужно делать. Мы же со своей стороны будем помогать. Мы сделаем все, чтобы Надя вернулась. А пути, как она будет освобождена? мы имеем опыт, на сегодняшний день освобождено ли найдено 3020 человек. И оставшиеся ребята, 124, должны знать, что мы о них помним. И сделаем все, чтобы они вернулись на, на территорию Украины, где действуют законы.